Здравствуйте, с яблок Ольга Таро. Ветер перемен. Что за перемены? Давайте посмотрим. Ветер перемен. Ветер перемен из-за того, что скандалы, споры различные происходят между вами. И, как говорится, в поисках истины она всегда добывается сложными путями. Но особенно если спорите и ссоритесь, ну что ж, такое бывает. Но вас признают в том, что вы правы, в том, что ваши действия верны, несмотря на ваши страхи, на какие-то интриги, обманы и заморочки. Вы по справедливости, по закону стараетесь решать какие-то вопросы, как-то, знаете, руководить людьми. И в этом ваша победа, в этом ваша сила, в этом ваша полная информация, которая, в общем-то, идет от души, от вашего философского размышления, поскольку вы очень долго находились в одиночестве, вы очень долго на паузе, у вас открылся третий глаз, вы знаете все трудности, которые могут человека, как говорится, ввести в такое нехорошее состояние. Вам хочется быть с кем-то в паре, и это нормальное явление, нормальное решение вашей жизни. Хочется стабильных отношений, стабильной жизни. А вам как-то, знаете, вы смотрите в зеркало, только видите свое отражение, как говорится, и больше никого. Такое ощущение, что вам сделали на одиночество. Вы теперь никого не видите, вы видите только одни информации, размышления. Так в чем ветер перемен? Ветер перемен в том, что вас, как сказать, вам дадут эти движения, дадут эти возможности, вам отзеркалят то, что вы в мир производите. Но это все так будет тайно, как-то скрыто. Вы знаете, что это очень все трудно. Вы будете очень долго думать, вам это надо или не надо. Все это, знаете, какая-то душевная пустота вокруг всего этого. И даже материальная пустота. Все это нужно продумать, нужно изучить, понять, очень много знаний приобрести, и тогда только ветер перемен вас коснется по умеренности, по воздержанности. Ангел-хранитель вас предохраняет, и вам любовь любовную посылает, союзы гармоничные. Вам возвращаются ваши хорошие дела, именно от королевы Кубковой, именно потому, как она заботливо и ласково к вам относится. Вы понимаете, что все, что произвели вы в этот мир, какие воздействия, где-то что-то неправильно делали, и понимаете, лишь только отчаяние какое-то возникает. Это головоломка, ветер перемен, это головоломка, но однако ж она